Я обниму тебя крылом молитвы, прочувствую душою твою боль. Я знаю, нелегко бывает в битве, и на ресницах часто стынет соль. Я обниму тебя своей молитвой, услышит Бог мой тихий шепот уст. Держись, душа, Он тихо слезы вытрет с тобою рядом, любящий Иисус. Я обниму тебя своей молитвой, пусть даже между нами горы гор. С тобою мое сердце в одном ритме, дадим врагу горячий мы отпор. Я обниму тебя своей молитвой, поставлю щит от огненных тех стрел, что ранят сердце и острее бритвы, нам побеждать дарован здесь удел. Я обниму тебя крыло молитвы, в молитве сила Господом дана. Пусть будет до краев слезой долита та чаша, что из боли сплетена. Я обниму тебя своей молитвой, когда мы вместе в Господе сильны. Молитвой козни вражьи разбитые, как скалы от бушующей волны. Я обниму тебя крылом молитвы, всем сердцем обниму тебя сейчас. Молитвы наши небом не забыты, Бог с нами каждый миг и каждый час. Я обниму тебя своей молитвой. Если Бог за нас, кто против нас? Римлянам 8 глава, 31 стих. Бог ли не защитит избранных своих, вопиющих к Нему день и ночь? Лука 18:7. Аминь.